Если со школьной формой и портфелями многие уже определились, то возникает еще одна проблема – где приобрести школьные учебники. В этом году об этом частично позаботилось Министерство образования Абхазии. Например, теперь родителям не придется самостоятельно покупать анбан, историю Абхазии, книги по абхазскому языку и литературе, математику для начальных классов, а также методические пособия для учителей. Наши школы будут обеспечены учебниками. Учебники, которые издаются здесь в Абхазии для абхазских школ, бесплатно будут пользоваться наши учащиеся. Качество учебников у нас каждый год растет, оно улучшается. Вот посмотрите, какой красивый учебник у нас анбан вышел. Вот красочный, яркий, рисунки яркие, красивые, качество бумаги хорошее, содержание тоже улучшается. Из года в год у нас качество учебников намного лучше. Я думаю, что это будут рады и ученики, и учителя. Ситуация со школьными учебниками во всех школах практически одинаковая. Полностью обеспечить необходимыми учебниками школы могут только начальные классы. Старшеклассникам в основном выдают только абхазскую литературу, а в поисках учебников по иностранному языку, физике, химии, географии, алгебре и остальным предметам родители обивают пороги магазинов и других торговых точек. Есть проблема и очень большая проблема. В основном у нас не хватают учебники по математике, по географии, по физике, по истории. Мы получаем только учебники, которые выделяет наше министерство. А вот эти учебники мы не получаем. Вот это у нас большая проблема. И ученикам приходится покупать эти учебники на рынке или в магазине. Тем не менее, есть школы в Сухуми, которые хоть и в малых количествах, но все же обеспечены необходимыми учебниками, в том числе и для старших классов. По словам директора 14-й школы Риты Бения, та малая часть книг, которые у них есть в школьной библиотеке, в первую очередь распределяется между малоимущими и многодетными семьями. В книжных магазинах практически не протолкнуться. Цены здесь хоть и высокие, от 400 рублей до 1000 за один учебник. У родителей нет другого выхода. Приходится покупать. К школе готовятся и учителя. Например, в магазине «Школьный двор» они могут приобрести все необходимые методические пособия. Кроме того, здесь можно заказать нужную книгу или учебник. Постоянно берем в этом магазине. Почти все есть. И для школьников тоже. Можно заказать учебники, если их нет в наличии. Завезут. Практически все бывает. Родители тоже заказывают. Иногда классы прямо. И привозят. Цены в магазинах довольно полярные. Один и тот же учебник может стоить по-разному. Из-за отсутствия единого тарифа на школьные товары родители вынуждены переплачивать. В книжных магазинах также много детей. Они в поисках учебников, по которым будут заниматься весь год. Это всегда можно найти, которые книги нам в школе нужны. География, биология, математика, всякое такое. За меньшую цену учебники можно приобрести на рынке от 50 рублей и выше. Но тут уж как повезет, ведь выбора здесь намного меньше и качество товара не самое лучшее. В основном эти книги покупают родители, которые не могут приобрести новые учебники из-за их дороговизны. Сегодня ни одна школа страны не может себе позволить самостоятельно приобрести книги для своих учащихся, а родители не оставляют в школе в дар книги, которые купили сами своим детям. И поэтому, в том числе, вопрос, как сделать так, чтобы перед учебным годом родители и дети не бегали в поисках учебников, так и остается открытым. Сария Смыр, Тимур Гугохия, Саид Айба, Абхазское телевидение.